бежать вперед, вперед. Поезда, соберемся мы скорей и поднесемся. Я обычный робот-поезд, дар в себе открою. Я буду сильным, так и знай, преодолею страх и помчусь на всех парах. Роботы-поезда, к приключениям за мной помчимся вместе. Вперед, поезда, просыпайтесь, только нового впереди. Вперед, поезда, пусть рассветный час застанет нас в пути. Вперед, поезда, неизвестный и прекрасный мир нас ждет. Вперед, поезда, новый день бесстрашно мчимся мы вперед. Роботы-поезда. Другой мир. Состав! Какая радость! Я думал, что потерял тебя. О, это Кей! Кошмар! Кей вернулся! Бежим отсюда! Кей! Как? Ты посмел? Что? Кей! Альф! Ребята, вы меня видите? Наверное, я вернулся. Отлично! Что он тут делает? Что с вами такое? Что происходит? Утенок, срочный вызов с Фонтанной площади. Тогда мне пора. Ворота. Открыть ворота. Утенок? Утенок! Кей? Утенок, спорим, ты не представляешь, что со мной было. Все замерли, кроме меня. А потом такое случилось, В чем дело? Кей? Но как ты выбрался? Что? Так ты знаешь об этом странном месте, куда я попал? Но Дюк... А где Дюк? Что? Не меняй тему и говори правду, Кей. Подожди, о чем это ты, Альф? Что происходит? Отойди от меня! Я больше не могу этого терпеть! Чего вы все ждете? Это же Кей! Взять его! Где это я?
Ты проснулся? Утенок, почему вы меня тут заперли? Кей, скажи мне, это правда ты? Ну, конечно, я. Да ладно, утенок, хватит шутить. И где Дюк? Где? Ты уничтожил его двигатель. Что? Из-за тебя наш друг Дюк застрял где-то во временном тоннеле со сломанным двигателем. Ты что, уже забыл об этом? Что это ты говоришь? Кей, откуда ты вообще взялся? Но это не я, утенок. Хватит мне врать! Что? Я хотел открыть новый тоннель вместе с тобой. Но ты предал меня в день открытия межконтинентальной железной дороги. Поверить не могу. Так вот, почему меня тут заперли. Я запер тебя ради безопасности. Так, это мир, где утенок главный. Так, скажи мне, кто ты? Говорю, я Кей. Но я из другого мира. Кей из другого мира? Утенок, спасибо, что поверил мне. Не надо благодарить меня. Куда это ты собрался? Утенок, надеюсь, ты не собираешься отпустить Кея. Пожалуйста, не надо! Подожди, этот Кей из другого мира. Он должен вернуться в свой мир. Мне все равно. Мы должны разобрать и его тоже. Утенок, я последую любому твоему приказу, но этого делать не буду. Пожалуйста, вы должны позволить мне вернуться в мой мир. Мой мир поездов. Я им нужен. Я нужен как утенок, чтобы открывать новые туннели. Угу. Открывать тоннели? Он даже говорит, как утенок. Он меня не обманет. Беги, Кей! Неплохо для слабенького поезда. У меня нет Эй, выбора! стой на месте! Состав! Я сказал, стой, Кей! Вернись Стой сюда! на месте! Запустить веревку! Я не хочу нападать на них. Но если я буду просто бегать, ничего хорошего не выйдет. Точно. Туннель в другой мир открылся, когда я ехал очень быстро. Надо попробовать. Он быстрый! Утенок, он быстрый, как ты! Еще немножко! Вот так! Эй, Дюк! держись за меня! Глупец! Думал, я отпущу тебя одного. Дюк, ты правда пошел за мной? Пошел. Полюбуйся.
Застрял во временном тоннеле. Будешь знать, как зазнаваться. У меня осталось мало энергии. Я хотел потренироваться с тобой, но такого не ожидал. Я тоже. Но мне легче от того, что ты тут со мной. У нас вот-вот кончится энергия. А ты так оптимистичен. Что это там такое? Рельсы! Что происходит? Что это такое? Осторожней, Кей. Оно тянет нас внутрь! Кей, пусть оно затянет тебя. Дюк, мы едем невероятно быстро! Что это? Ты не говори, что сегодня с погодой. О, снова поднимается ветер. О, что ж такое? Где это мы? Мы вернулись назад? Кей, мы вернулись? Кей! О, Кей! Кей! Привет, старина. Здорово! Мы снова дома! Ну да. Чем вы занимались? Что? Да ничего. Дюк, без тебя я бы не вернулся. Спасибо. Мне надо поехать домой отдохнуть. Увидимся завтра на нашей фонтанной площади. О чем это? Пока. Пока. Если страшно кому, приходи, я так жду, руку я твою сожму. Вот и все, что надо, моя рука в твоей, вместе веселей и день светлей, если друг со мною рядом. Сколько хочешь, старайся не догнать тебе Кея, а также умниц-разумниц Бекки и Селли. Есть еще и Альф, он мастер на все руки, говорун утенок и строгий сильный Виктор. Против ветра беги, беги, воплоти мои желания и мечты. Я знаю, кажется, что путь очень далек, но если держишь руку друга, ты не одинок.